О, здрасте. Серьезные ребята у вас Привет. позади. Да, веселые. Веселые, да. А это как сказать, как манекены или одежду можно на себя одеть? Да, это костюм. Костюмы, да? А можно поинтересоваться по этому поводу? Вы их изготавливаете или нет? Но вот этих двоих делал парень с Питера. А из какого материала? Кожа, я так предполагаю? Нет? А я сейчас скажу, что я делаю. Секунду. Я почему интересуюсь? Нет, Просто я кожей занимаюсь. Тиснением. не, это не кожа. Вот этого узнаешь, типа? Ну, боксер, а лицо я не узнаю, картинка немножко расплывчатая. Ну, я попытаюсь, вот, вот сейчас узнаешь. Этот, что ли, как его, Сильвестр? В молодости. Да, похож, да? Ну, Да, Рокки Бальбоа. да-да. Вот этого я сделал. О, с чего? Это фотополимерная смола. Мама дорогая, что только у нас сейчас? Фотополимерная смола. Ну, это новая технология, знаешь, сейчас благодаря этим технологиям скульпторы, вымирающий вид, они уже не нужны. Ну да, сейчас если учесть 3D вот эти принтера, на что они способны, я прекрасно понимаю, да. Да даже вот я, как кожевник, да, если я сделаю ремень кожаный, я прошу за него такие деньги, за которые в магазине он пойдет, купит, ну, плюс-минус таких же 3-4 штуки. Просто там Мгм. конвейером прошли, сделали, а я трачу весь день на работу, да, ремня. Ну, там, с тиснением. Да, я тебя прекрасно понимаю. Лет 10 назад я заказывал костюм спартанца, и мне парень-кожевник делал подъюбник из кожи. И это мне стоило очень больших денег. Да-да-да. Поэтому я специализируюсь на чем-то маленьком. Обычно это ножны для ножей. А, Чело- понял. А где ты проживаешь? Где живешь? Германия. Германия? Понял. М. У Я меня чел... жена много раз была в Германии чё- по ш- работе. Что рассказывает? Ну, ну, что-то рассказывает, но, скажем так, там не так ярко и светло, например, как у нас тут в Как с Москве. телевизора, В да, плане, говорят? ну, как нету такого, вот, как у нас в Москве едешь, чтобы весь город горел светом. А, я понимаю, да-да-да. Но я не в большом Да. городке живу. Фонарное освещение есть, конечно, но очень много, короче, где полностью темно. У меня жена, когда идет домой с работы, и приходится Ага. минут 15 делать круг, я по расстоянию не скажу по времени, минут 15, чтобы пройти больше по освещенной дороге. Потому что вы, наверное, знаете, да, последнее время у нас не только нет освещения, а плюс еще и небезопасно. Да. Я вот сочувствую вам, что вот там турки, вот это все, да? Ну, турки это еще нормально. Турки здесь давно. А вот новые, которые с 15-го года, ну вот это да, это лютая беда. Это Сирия, да? Якобы оттуда. На самом деле А, якобы оттуда, да. Паспорта ведь выкидывают перед тем, как границу пересечь. а откуда вы приехали изначально? Северный Казахстан. А, Казахстан. Ну, я был в Казахстане, я работал, ну и как бы работаю в жанре цветового шоу огненно-пиротехнического. И
для тогда президента Казахстана 2 раза работал. Пиротехника, это вы про фейерверки, про салют, да, говорите? Да, про салют. Салют. И вы можете создавать вот этот вот взрыв, чтобы он был, ну, не просто там разлеталось, а цветы какие-то были. Да, это называется раскрылся эффект. Ну. Интересно. Я, кстати, как-то был, мы когда ехали с Казахстана в Германию, мы в Москве оставались, нам Ага. 2 дня надо было быть, и как раз попали на 9 мая, и я застал салют в Москве на 9 мая, 2001 год. На Воробьиных горах мы были, по-моему, МГУ, да, сзади стоит. Ага. И вот там мы оттуда наблюдали салют. Ну да, МГУ. Был впечатлен. Ага. Метро понравилось вообще, как расстояние. Бах-бах, пару минут такие расстояния преодолеваются. А сейчас это намного... Ну вот я поездил по миру. Самый лучший салют я видел в пустыне в Эмиратах. Я там работал для Уралсиба. И салют делали пиротехники из Франции и из Англии. Вот того салюта, который я там видел, я больше нигде не видел. А в чем заключается сложность, чтобы эффект правильно раскрылся? Сложность, ну, первое, это безопасность, это самое важное. Вот. Чтобы так называемый заряд не заземлился, вот. Чтобы он раскрылся и улетел правильно. Вот это все надо проверять. Вот. Ну и так как это все работает с пульта, это все надо проверять, вот, чтобы эффекты были прописаны в программе, специальной программе, грамотным пиротехникам. Ну, там очень много нюансов. Вот этим я не занимаюсь. Я сам работаю непосредственно с самим спецэффектом в шоу. То есть я его срабатываю в руках в основном. Я не до конца понимаю. Я думал, что вы закладываете заряд таким образом, что он там потом как бы его цветком, ну, мы наблюдаем. Нет, я работаю, одеваю световой костюм, и у меня предметы, алебарды, сарисы, там, луки, мечи и так далее. У меня эти все предметы заряжены спецэффектами, и они срабатывают непосредственно мною в центре площадки. То есть, допустим, я могу собрать так называемый пиротехнический пулемет, который будет стрелять римскими свечами калибра 1,2 дюйма, 1,5 дюйма, 3 дюйма. Вот. И они улетают, то есть это достаточно небезопасная штука. То есть, как написано, как нельзя использовать пиротехнику, вот я делаю так, как нельзя ее использовать. Вот. И довольно, наверное, это прибыльное дело, да? Ну да, прибыльно. Потому что таких спецов, я не думаю, что много таких специалистов. Я сейчас на секунду положу телефон, схожу в гараж, у меня наушники, я вас слышу. Я пойду возьму воды попить, что-то у меня горло пересохло. Вот. Ну, в общем, секунду. Вы здесь еще? Да, я слушаю вас. Ага. Вот. В Казахстане я был в Астане и в Алмате. И, ну, как бы, учитывая мою профессию, я для многих людей, скажем, из списка Forbes, назовем это, я очень для многих людей работал и показывал, ну, типа, свое выступление, свое шоу. Вы записываете, у вас канал какой-то? Да, я блогер, идет запись, стрима нету. Ну, не знаю, если вы позволите, то я могу как бы нашу беседу опубликовать. Я думаю, людям будет интересно послушать.
Да, Больш- без проблем, без проблем. В большой своей деятельности я больше беседую на политические темы. Это как раз конфликт России с Украиной. Но Ну, иногда а вы чью сторону принимаете? я считаю, что действия Российской Федерации, короче, по-другому вы не могли. Вот так я отвечу. Согласен, согласен. Как бы созданы такие условия, такие ситуации, что ну, другие действия это ну просто руки свесить, короче, и сдаться. Это Слушайте, необходимость. вот это надо было делать раньше, вот, очень поздно это все сделали, и по моему мнению, мы должны быть очень благодарны вот нашему, даже не фронту, а сколько нашему тылу, потому что если бы тыл не поддержал, вот, то было бы очень все печально. Вот. Вы То есть имеете в вот, виду очень важно волонтерскую вот это помощь или просто моральную поддержку? какую? А, не, моральную поддержку. Ну, Моральную поддержку. ну, Вот. Я тут закурю, с вашего позволения. да, без проблем, конечно. Я бы сам не Мгм. против, просто я в комнате сижу. Понятно. Ну, на самом деле, сейчас вся надежда на то, что краник прикроют, вот, им, и начнется нормальная жизнь. Дай бог, конечно, бы, а поскорей бы оно все, да. Ну как будет, это только Бог знает и люди высокостоящие, которые решения принимают. А так, Мгм. да. Кстати, можно поинтересоваться, вот вы интересуетесь этим конфликтом? Я имею в виду, вы смотрите в Ютубе блогеров от подобного контента? Конечно. Ну. А вот когда когда вот идут дебаты, диспут с украинским блогером, допустим, и российский блогер, как вы относитесь к той информации, которую преподносит украинский блогер? Вы ее как-то вообще рассматриваете, как, ну, это, что это имеет место быть, или вы априори отвергаете это? Э, Дело в том, что с их стороны вот идет конкретно вот это вот этот телемарафон, который у них в голове, и они повторяются. В основном с их стороны идут оскорбления. Если смотришь наших блогеров, они пытаются говорить конструктивно. Вот. И вот всем этим украинским блогерам вынь да положь, покажи какой-нибудь документ. Да О, вот. Их ткнешь в этот документ, для них этот документ не является априори он не имеет доказ... юридической силы или еще что-то. Да, да. Ну, единственная фраза, которую я поддерживаю, когда наши говорят, у нищих слуг нет. Идите сами, Google вам в помощь. Ну. Вот этот момент, кстати, когда вот 3 года назад я тоже смотрел, и я просто отказывался понимать, я думал, что пацаны, мужчины с российской стороны, что делают какие-то подрезки, но просто я как человек, я отказывался верить в то, что ну, настолько тупой и глупый может быть оппонент. Ну, ну для меня это как очевидно. Но когда я сам начал вести эту деятельность, ну, седых волос-то Угу. поприбавилось. Ну, понимаю вас, понимаю. Ну, Но непонятно, как с ними дальше жить. Это все закончится, оно как бы, а что дальше выльется? С ними мира невозможно, вот. И там на Украине еще много нормальных людей, вот я здесь встречал нормальных, адекватных людей, ну, вот, которые ждут конца вот этому всему мракобесию.
Вот. И по мне, когда я с ними говорю, я говорю, вы понимаете, ну вот если я встречаю оппонента, скажем так, я говорю, что вот то же самое, что сейчас сказал, там очень много погибает именно вот этих оголтелых, и у вас останутся люди, которые будут дальше управлять вашей страной, Украиной, которые будут с нами договариваться, которые не пошли на войну, вот. А те, кто был вот этим, ну, с этой кастрюлей на голове, да, вот, их там сейчас очень много похоронено. Вот, их все меньше и меньше. Я надеюсь, что вот вообще я думаю, вот, Украину спас бы такой лидер, если бы он у них был, как Медведчук. Вот. Они же, Он бы их по-моему, спас. категорически против этого человека, Медведчука. По-моему, в их глазах это иноагент, как бы шпион, так сказать, российский. Если я Это о да. том же говорю человеке, если я о том же думаю человеке. Да. Это кум нашего президента, в общем-то, да. Да. Вот, поэтому, что вы скажете по поводу немцев? Вот как они относятся вот к этой войне в В основном? самом начале, когда это... самое начало для немцев это все-таки 22-й год, потому что до этого граждане Германии, ну кто-то что-то слышал, короче, не касались никак этого. В самом начале военных действий с 22-го года население Германии было очень категорично по отношению ко всему, наверное, то, что связано с Россией. Категорично в отрицательную сторону. Потому что со всех утюгов, со всех радио, телевизоров лилась такая вот политпропаганда антироссийская. Ну, что просто вот, я их понимаю, да, я двухязычный, я брал сразу информацию и оттуда, и приценивался, пристреливался. А большая часть ведь немцев, они не знают русского языка. Короче, пока это не ударило по немецкому кошельку, я так цинично, но так я и скажу, люди не задумывались. И после этого начали сами как ресерши делать. Ну, узнавать что-то. Плюс мы, люди, которые с знанием русского, мы начали с ними беседовать, показывать те или иные видео, предлагать там, взгляни того, послушай. А были все-таки немцы на немецком языке, которые тоже доносили, но как-то... Ну вот мы их направляли в ту сторону, да, послушайте. Сейчас ситуация кардинально другая. Да, в связи с тем, что у нас власти все-таки поддерживают украинскую сторону, коренное население не высказывается так, как, допустим, делаю это я открыто. Они просто называют себя пацифистами и против поставок вооружения Украины. Очень много митингов проходят, да, по этому поводу против помощи. Вот у вас есть в Германии ваш коллега, его зовут Саня из Германии, знаете его? Саня немец, наверное. Саня немец. Да, Саня немец. Вот. Ну, он сам, по-моему, из Ростова, но, в общем-то, мне иногда его тоже нравится смотреть. Вот. И мнение немцев, он же немец, мнение немцев тоже мне интересно. Вот. Вчера, сегодня у нас какое? У нас сегодня 10 февраля, да? Вчера, соответственно, 9, да? У нас тут новость была в ленте новостей, что Трамп и Путин имели уже разговор телефонный. Я вот, слышал, между собой. Там, об этом. Вот, и что мне понравилось? Мне понравилось, что комментарии из, от Кремля, они отказались комментировать эту новость и ничего по этому поводу не стали говорить.
это о чем говорит? Это говорит о том, что о порядочности, да? Вот. И я тут же вспомнил вот эту историю, когда Зеленский, будь он не ладен, Макрон позвонил нашему президенту в окружении своих журналистов. Да, Помните, я что-то 2,5 года слышал. назад? Да. И когда ему наш президент Макронов говорил человеческим языком, вспоминая Донбасс, и говорит ему: я же тебе говорил. И вот он ему говорит, что я тебе говорил, я тебе рассказывал. Вот. А тот его подлая натура, он ему говорил какие-то вещи, чтобы он перед журналистами сказал какую-то провокационную вещь. Да. И журналисты, которые сидели вокруг Макрона, они ему вот так вот показывали, мол, типа, ты молодец, ты молодец. И вот это суть, вот это европейское, о чем вы говорите, европейские элиты, что они подлые, они скользкие, и это сильно оскорбило нашего президента, что он до сих пор с ним больше не общается. То есть, ну, в общем, Я прекрасно понимаю, да, поступок такой, ну тут да, подлость это. да. А помните, наверное, скандал, когда всплыла информация, что американцы прослушивают фрау Меркель нашу? Нет. Да, помню. Как-то тут это по-другому, как-то тут совсем как бы все нормально, да? Что такого? Ну, немножко послушали, ну ничего, что. Они ее на чем-то подловили, она там где-то чего-то, ну, видимо, личное говорила, и вот эта информация у американцев есть, видимо. Там больше, наверное. Так что она же недавно, несколько дней назад, сказала, что она хочет, чтобы эта война продолжалась. Меркель. Я не слышал, но есть у нас такой с ее же партии господин товарищ, или я не знаю, как правильно его назвать, но очень кровожадный человек, хочет, да, чтобы война продолжалась, и говорит, если я приду, он даже не говорит если, а говорит, когда я приду, стану канцлером, то, короче, военная помощь там вплоть до введения личного состава контингента немецких войск туда, да. Ну, я не думаю, даже если он это и сделает, понимаете, у нас Бундесвер, ну, 50%, я не побоюсь этой оценки, это русскоязычные немцы. И здесь идет конфликт. И даже если туда войдут немецкие войска, тут внутри немецких войск будет конфликт морали. Ну, у немцев на генетическом уровне должна быть уже под кожей вот эта вот ситуация, что русские дошли до Берлина и, в общем, ни к чему и брали хорошему, да, я понимаю вас, я думаю, что вы просто не хотите, ну, обидеть или оскорбить как-то, я вас понимаю. Да. Просто, да, есть такое, некоторые понимают это, и даже это не как оправдание, а правда, ну, то, что вот действительно, то, что происходит с российским государством, как его называют, допустим, Запад, ну, это несправедливое отношение по отношению как и к народу русскому, так и к власти российской. А есть такие вот гады-реваншисты, которые хотят таким вот образом дать о себе знать. Ну, наверное, я думаю, в последний раз в истории. Ну да, там у вас есть эта Сарочка, так называемая. Она, по-моему, сейчас хочет уходить. У нее вообще дело швах в политической арене. Ну, что она хвостом виляет, люди начинают понимать, перестают за нее голосовать. И она сейчас сказала, если сейчас на выборах не получит определенного процента голосов,
то, говорит, я ухожу с политической арены. Такие дела. Хорошо, поблагодарю вас, спасибо вам за разговор, мне понравилось, побеседовали. Пойду дальше. Давайте, вам всего хорошего. Давайте. Взаимно, Пока, взаимно. пока. До свидания. Я здесь иногда показываю что-то руками, говорю, до свидания. Вы видите, что... Я также и приветствую, да, там бах, а потом смотрю, мою жестикуляцию не видно. Вот сейчас, да, простой пример. Человек не знал, что я с Германии, стоит флажок Украины. Он спокойно начинает беседовать.